Я типа свободная птица, перекати поле. Или товарняк, который сошел с рельс и сигает с обрыва с кучей пассажиров на борту. Большинство умирает от удара, но человек 10 выживают и остаются в ловушке. Один из них в диком шоке. Он ржет, как маньяк. А тут огонь надвигается. Все типа плачут, жмутся друг к дружке, но его смех страшит их больше огня. А одна дамочка... У нее глаз, ну вот, выпал.